Что-то он тут крутовато взял. Там валят. Что-то он тут крутовато взял. Вот 0 килограмм. Опаньки. Зачетный. Прям экземплярчик. Ой. Кашу. Сделал, я только отвернула, что детей, как они поют. Смотрела. Да? А мы окуней наловили-то. Сегодня ранний подъем в 4 утра. Пятница. Вчера решили переехать все-таки с этого озера. Озеро красивое, но жадное. Скорее всего, до рыбы. Окуней мы вчера половили, конечно. Но в Карелию за окунями ехать это как-то смешно. Решили переехать на пьяжку. Вот так вот. Загрузили лодки. 100 по грунту проедем. Ну и там будет видно, что нам озеро даст пья. Ну, в принципе, нам ловить планируем уехать в воскресенье. Сегодня пятница. Переезжаем мы на Пья-озеро. И это культовое место. С этим вот совенок. Или кто там еще. Заяц. Такой камень. Надписью. Речка Орландо называется. Сейчас вот такая погода здесь. Такое ощущение, что дождь или еще что-то такое. Но на самом деле солнце. Мы были вот повыше на сопке, когда поднимались, там просто солнце светит. А сюда спустились, здесь вот такое ощущение, как будто все мрачно и темно. Да, такой мост здесь зачудный. Сейчас его будем штурмовать. Самое сложное место. Вот здесь надо взять, левее просто. Серег. В каком минуту? А, вот это? Нет.
Говорю тогда. А, здесь тогда он тоже коренился, я помню. Да, Он да, просто да, тогда или- брал где-то. Вот так и надо, как бы. Главное, шофер уже. Я ее очень Речи какой-то. Тереть-то, наверное, не стоит. Заворчить. Туалет вон тут где-то был прошлый год. Вот тут вот кабинка у него. Баня, вот это баня. А, 35 регион, я же говорю, машинка знакомая. Чего, Игорь, не видно? или где встать. Вон туда, я думаю, встать где я в прошлый год стоял. Приехали, здесь вообще ничего не было видно. И вот буквально за 5 минут картина меняется. Ветер подул в ту сторону, что ли, непонятно. И вот там вот еще ничего не видно. И здесь и так, точно так же было здесь. А вот здесь уже, пожалуйста. Вот она, красота открывается, карельская. Вот это и называется карельские просторы. Лодки мы спустили. Свою я еще подкачаю, тоже здесь и скину. Рыба здесь также не клюет. Сказали, вообще по сравнению с другими годами это не рыбалка. Так что вот такие дела. Куда, куда? Вот так. Мне тоже кажется, что страшненько. Вот такой вот ландшафт у нас. Вечно вот так вот. Припарковались. За нас уже никто не заедет. Только если перед нами станет кто-то.
Пару часиков половили. Прошли троллингом, посмотрели глубины. Ну, и поймали небольшой трофейчик. Щучку, правда, не кумжу, но все равно приятно по сравнению с пистой. Здесь как-то даже замечательно и клюнуло. Причем на обычный воблер аковский, на который я в том году вот на писте ловил и щуку, и палю или кумжу, как ее говорят. Сейчас посмотрим, сколько весит. Что-то не скидывает. Вот 0 килограмм. Опаньки. Так. Ну, зафиксировала 435. Ну, скажем так, 4,5 килограмма. Вот такая вот у нас штучка-дрючка. На пляж хватило сегодня. Это, можно сказать, за 120 километров первый серьезный улов. 120 километров троллинга на счетчике у нас. С рыбой здесь весь август ребята обламываются все. Говорят, что нам щука на 5 килограмм клюнула. Это просто счастье. И это в Карелии. Счастье. Щука. Ага. Здесь щука не считают за рыбу. Едем на Ламбинке по карельской дороге. Мне тоже предстоит здесь на кемпировочке выезжать. Самая жопа — это камни. Приехали мы на Ламбину, доехали прямо до нее. Здесь мы не в том году, а позатом году ночевали. Стоял здесь поджерик. Здесь стояла у нас шатер, здесь мы ставили. В общем, здесь и ночевали. Вот грибочки тут растут. Вот так вот. Покусанные белочкой. Грибочки мы возьмем на обратном пути. Не даже сейчас возьмем. Не знаю. И сейчас пойдем туда вот вниз. На Ламбины пойдем. Собрались мы на Ламбину спускаться. Обязательный атрибут — это ружье в этом году, так как медведей мы видели своими глазами в 30 метрах от нашей стоянки на писте. Подходим к Ламбине нашей, на которой были 2 года назад. По этой Ламбинке мы ловили форельку. Клевала на червячка она, на блесенки фигачила. Ну вот, в принципе, парни, можно в ту сторону потихоньку идти, можно в эту сторону через ручей идти. Ну вот он аккуратнее, здесь как бы он держит человека, но вот в такую жопу не ходите. Парни ловят на Ламбинке. Сейчас у них будет целый поклев. Красиво, сопочки виднеются. Вот такая Ламбинка. Вот такие вот форельки здесь клюют. Вот еще один достойный экземпляр, в принципе, для этой местности. Вот так вот ловим здесь форель. Вот в такой вот, кажется, вот на такой я форелька сюда и ехал. Это уже для этих мест зачетный прям экземплярчик. Ой, даже не удержать. Какая форелька. Вот это да. Вот это вещь. Подведем итоги карельской вылазки. Рыбную ловлю, в принципе, закончили. Посмотрим, сейчас приедем на базу, на пьяшку.
Может быть, там полчасика Хариус. Попробую половить, если нет волны. Но в принципе все. Начинается наш обратный путь домой. Порядка 1200 километров нужно проехать. Сегодня воскресенье, 1 число, 1 сентября. В том году мы в это время были на Водоваре. А сейчас мы на Ламбине, в Карелии, недалеко от Пиа-озера. Ну, наш скромный улов сегодня. Что-то она тоже не особо клевала, конечно, форель. Ну вот наша. Что-то у меня какая-то темная, у тебя какая-то посветлее, хотя с одного водоема, да? Да. Ну что, в пакете, что ли, у меня целлофановым лежит? Да нет. Вот мои 5 штучек. Раз, два, три, четыре, 5. И вот Серега. Ну, 2 из них на блесну взял. Да? Да, окунь странно не клевал, хотя обещали окуня. Приехали, какой-то хрени наловили, вроде форелька радужная. Но не исключено, что и не радужная. Ну да. Просто. Ну, Надо хотя бы- почитать. хотя Карельская. бы- Да, карельская. Главное рыба. И процесс. Все, поедем на базу, будем собираться. Я буду собираться, а товарищ еще ловит как Еще минимум неделю. неделю, да. Все. Вот туда, вообще туда. Петь. Нормально. Так, ну вот это наша крайняя точка посещения Карелии. Река Писта. Недалеко от финской границы, наверное, в 3-4 километрах уже идет погранполоса. Вот, здесь мы переночевали на этом местечке. Вот там с того камушка я хариуса осенью ловил в сентябре. Сейчас пока его нет здесь. Да и вода упала больше, чем на полметра. Наверное, сантиметров на 70. Вот камень тот практически в воде был. А вот те вот камни, вот эти, они были, ну, наверное, чуть-чуть торчали из воды. Вот там как раз хариус стоял. Вот, здесь малька много. Окушок кормится. Место приятное. Еще мы сюда приедем. Вот лодочку бы спустить. Какую-нибудь небольшую. И вон там поплавать. Там разлив большой-большой. Так, ну выбираться будем в ту сторону. Так, ну вот старая дорога. Ну вот, видишь, тропка набитая. Здесь ходят, так сказать, по бережку. Пойдем посмотрим местную достопримечательность. Это вот этот водопадик. Вот там на мостик проход.
Ага, вот. Местный водопадик. Вот более 3 человек. О, какая картина масла. Местная достопримечательность. Красиво. Местный. Проехал. Да, огонь. Возвращаемся домой. Сегодня у нас понедельник, 2 сентября. Остановились традиционно на вот этой площадочке вблизи поселка Лоухи. В 3 километрах или 2 где-то от заправки. Не доезжая заправки, если ехать в сторону Мурманска, это налево съезд. Здесь, в принципе, такое, можно сказать, кемпинговое место на берегу озера. Так, по-быстренькому замутили костерок, мусорок сожгли. Там луна какая-то выходит. Офигенно. Возвращаемся домой. Выехали сегодня утром со стоянки Лоухи. Погода сегодня отменная. И все-таки не удержались. И мы съехали к Белому морю. В планах заночевать на Гирвасе. Но сегодня будем ночевать не на пороге, пороге, а поедем, ночуем на аэродром. Там пляжик песочный, озеро. Тоже нормальное место, в принципе, для ночевки. Так, для разнообразия ночевка у нас на Гирвасе, недалеко от Гирваса. И с другой стороны от порога на озере. Вот такой здесь вид на озере. Стоянок много по побережью. Но что мы наблюдаем? Вода ушла и значительно ушла. Были мы здесь 2 года назад. Вода была вот по эту кромку. А сейчас наблюдаем вот такую картину. За нами сосновый лес боровой. Сюда приезжают пособирать грибы. Там в километре полоса взлетная от аэродрома. Можно погонять на машине, испытать ее на скоростные качества без опасности, как говорится, не на дороге, а на аэродроме. Ну, оно такое состояние покрытия не очень, конечно, идеальное, но все-таки. Решили здесь заночевать, так как на пороге мы достаточно часто останавливаемся, а здесь были всего раз. Местечко такую на быструю ночевку нормальное. Выезжаем с озера и вот проезжаем такую взлетную полосу аэродрома под Гирвасом. Это военный аэродром был. Сейчас не действующий. Такое вот асфальтовое покрытие. Можно здесь погонять на машинках, поучиться водить, кто не умеет водить. В общем, начало полосы там, а там и туда, на сторону Гирваса идет. Там какие-то еще постройки, соответственно. И такая, как будто побережье какого-то моря. Скалы. Черного. А попадает здесь ракурс скала или нет? А почему нет тут?
вот наши друзья! Бензопровод есть? Что такое бензопровод? Ну, шланг для мотора. Я без баков езжу, что, не взял? Вау, так это же разве римская свеча? Ну, она внутри сейчас загорится. Русская потом. свеча. Может быть, еще что-нибудь будет. Давай, Прямо из этого? этого, да? Канистр. А ты унес уже? Не-не-не, вон там где водка, у дерева. Так а разве он не вспыхнет, Юр? Не знаю, выйди. Не снимай, главное. Ты главное снимай. Понимаешь, Игорь, подожди, так давай масло растительного нальем. когда горящая канистра полетит в это здание, это будет просто такой эпический кадр для... Так хорошо, если в здание, не в нас. Ну, тут дети ходят. Я тоже считаю, не надо. Давайте масло нальем, туда и хватит. За тобой пойдет. Тебе ж сказали, ну. Она сейчас еще взорвется, давай. Кашу. Сделал, я только отвернулась, пока не поехал. Поворачиваюсь. Надо ее дальше куда-нибудь уплыть, мне кажется, да? Блин, сколько ее там? Чего ты не послушался? Юра же не сказал. Я не понимаю, что произошло. Вот объясни мне. Вот Юра ему сказал. Сказал же ему Юра. Юра спас озеро. Просто спасите. Костер разжигаем. Что это было, Не скажите? получилось. Что С это? первого раза. Второй-то раз еще. Можно? Ну вот, мы на горе Филина. Вот такая вот штука. Здесь здоровая. Здесь народ тусит. Техника разнообразная стоит. Я тоже. Везде капает, везде течет. Но здесь, я так понимаю, не пускают далеко. Не, ну вход туда, где вход-то вот этот же. Ну, вон еще дверь. Зачем мы билеты-то брали? Чего? Оказывается, мы там, где заходили, это был выход. А вход здесь. Вон, Надь, ложись за пулемет, Максим. Сниму тебя. Ну вот, Здесь следы человека. вот она, цивилизация. Вон там машинка стоит.